Քաղաքի Grand Mur ռեստորանային համալիրում մարտի 22-ին հյուրընկալվել էին Գերմանիայի Դաշնության, Պալանտ գյուղատնտեսական ընկերության և նրանց գործընկեր կազմակերպությունների ներկայացուցիչները, տեղական ֆերմերների ներկայացնելու գերմանական նախագծի մասին. Und wir sind hier nach Georgien gereist, um ein Projekt mit der Bundesregierung, der deutschen Bundesregierung zusammen. Ես ներկայացնում եմ Գերմանիայի Դաշնության մի ծրագիր, որի համաձայն տարբեր գյուղատնտեսական մեքենաներ կներկայացվեն և կներդրվեն Վրաստանի գյուղատնտեսական դաշտ, քանի որ մենք ունենք նպատակ դրանք տարածելու և տեսնենք, թե ինչ օգուտներ կարող ենք ունենալ ջավախքի համար և ամբողջովին Գերմանիայի հետ ինչպիսի կապեր կարող ենք հաստատել։ Ես առաջին անգամն եմ այցելում Ջավախ, նույնիսկ Թբիլիսիում եմ առաջին անգամ եղել։ Այժմ գերմանական տվյալ ծրագիրը, որը հիմա Գերմանիայում գործում է, ուզում ենք ներդնել Վրաստանի գյուղատնտեսական դաշտում և տեսնենք, թե ինչ կստացվի, որովհետև Գերմանիայում 20-ից 50% մեր աշխատանքը կարծես փակման ուղու մեջ է, և տեսնենք, այստեղ հողերը ավելի բերքարատ են և ինչին կարող ենք նպաստել, քանի որ Վրաստանը բերքարատությամբ հայտնի երկիր է, և հիմա դեռ նոր ենք եկել Ջավախ։ Տեսարանը շատ գեղեցիկ է, այսօր և վաղն այցելելու ենք նաև գյուղերը, որպեսզի պարզենք, թե կոնկրետ ինչպիսի սպասումներ կարող ենք ունենալ Ջավախքից։ Բացի նշված գյուղատնտեսական մեքենաների ու սարքավորումների մասին ներկայացվելուց նախագծում ընդգրկված էր Natural Green պարարտանյութի մասին ևս։ С участием немецких и швейцарских партнеров мы занимаемся производством уже в России и продажей натуральных минеральных удобрений, которые мы предлагаем на грузинский рынок. Значит, это наша первая поездка в Грузию, уже когда мы, после того, как мы начали производство в России. Мы были вчера в регионе Кахетия, смотрели виноградники, встречались с сельхозпроизводителями, делали презентации нашего продукта. Ну и, собственно говоря, сегодня вот мы у вас тоже хотим дать информацию фермерам о нашем продукте. Будем надеяться, что все здесь будет хорошо, и мы вместе совместно с вашими фермерами поднимем урожаи, поднимем качество продукции сельскохозяйственной. Ну, в основном те, которые у вас здесь производятся. Картофель, морковь, то есть, я так понимаю, овощные такие вещи, поскольку у вас климат здесь достаточно такой своеобразный. Поэтому у нас очень хорошие результаты на картофеле. Уже были пробные испытания у вас здесь несколько лет назад. Очень хорошо показали себя. Поэтому, в принципе, я не вижу никаких проблем для того, чтобы уже в промышленных масштабах применять нашу продукцию, наше удобрение здесь. Հանդիպմանը ներկա էին Նախալքալաքի մունիցիպալիտետի Սագրեբուլոյի նախագահ Նաիրի Իրիցյանը, Սագրեբուլոյի պատգամավոր Հովանես Մուրադյանը, Վրաստանի գյուղատնտեսության նախարարության Նախալքալաքի տեղեկախորհրդատվական ծառայության կենտրոնի ղեկավար Ռամազ Գոգոլաձեն, Նախալքալաքի կարտոֆիլ ասոցիացիայի նախագահ Մախարե Մածուկատովը, Natural Green Կովկաս կազմակերպության ղեկավար Լևան Վաշիլավան, Natural Green Կովկաս կազմակերպության Նախալքալաքի գործադիր տնօրեն Արդյուր Հակոբյանը և տեղական կարտոֆիլագործության ոլորտի ներկայացուցիչները։ Հյուրերը ներկայացրին գյուղատնտեսական նշանակության տարբեր մեքենաներ ու սարքավորումներ, բացատրեցին, թե մեքենայացված սիստեմով ինչքանով է հեշտացվում մարդու ձեռքի աշխատանքը ու հողագործի համար իր աշխատանքը դարձնում ավելի արդյունավետ։ Ներկայացվեց նաև Natural Green բնական կանաչ պարարտանյութի մասին, այս մասին ևս բացատրվեց, որ այն չի վնասում մարդու առողջության ու նպաստում է զանազան կուլտուրաների բերքատվության բարձրացմանը։ Я представляю фирму Natural Green. Коротко о продукции как таковой. Да? То есть это абсолютно натурального происхождения минерального удобрения. То есть никаких, скажем так, искусственных дополнений, каких-то искусственных вложений, да, это удобрение в себе не несет. То есть изначально это природный минеральный материал, который добывается на нашей шахте на Балканах. Вот мы его, соответственно, завозим путем технологии, которую предоставили наши швейцарские и немецкие партнеры. Мы видоизменяем структуру материала, вот, делаем его максимально легко усваиваемым для растений.
Значит, основные компоненты, ну, чтобы было понятно, это комплекс минеральных, комплекс микроэлементов, да, абсолютно натурального происхождения. То есть основной микроэлемент это кальций, магний, селен, также железо, марганец и кремний. Вот, вот, ну это как бы из того, что вот такое более крупное там, да, есть микроэлементы, да, и весь вот этот сбалансированный состав микроэлементов дает, показывает очень хорошие результаты на, при применении для обработки сельскохозяйственной продукции. Это нашим грузинским партнерам по-новому. Да, прокуроркам меня люди знают, я был 3 раза здесь, меня зовут Виктор, кто меня не знает. Я один партнер и владелец швейцарской немецкой компании. Почему, по короткому я скажу, почему в России ходили, потому что я тоже думаю, это правильно, потому что русские требования сказали, если вы хотите что-нибудь делать в России, да, государство, мы помогаем вам, да, по поводу большие площади, ну, завод в России, пожалуйста. И вот, вот так мы начинали переносить. На первое это дешевле можем это продавать, и на второе Россия и Казахстан – это большой территориум. И от России и Казахстана мы сейчас буквально через 2 недели, Николай и я, мы летаем в Индию, в Дели и дальше в Китай. Все хотят новости какие-то, как можно фермерам подешевле помогать, по качествам лучше. И я благодарю моему другу Овик, которого я сейчас почти тоже 4 лет знаю. Мы сделали здесь эксперименты хорошие, и это эксперименты мы сейчас один на один год назад делали на очень большой площади в России, вот там почти 50 тысяч гектар, тоже на картошке, и спасибо, Омик, за тебя, за это, как это правильно сказать, за эту встречу, вам подзнакомить. Ich darf euch auch recht herzlich begrüßen und freue mich, dass ich vor so einer großen Auswahl hier an georgischen Landwirten unsere Firma vorstellen darf. Я приветствую всех, и я очень рад, что так много людей сегодня поинтересовались и здесь находятся. Я очень рад это все вам представить. Wir sind hier heute hergekommen, weil es über die deutsche Bundesregierung ein Förderprogramm gibt zur Mechanisierung bzw. Feststellung der georgischen Landtechnik. Мы сегодня находимся здесь, потому что в Федеративной Республике Германии есть один проект, который представляет разную сельскохозяйственную технику. Wir reisen diese Woche durch Georgien und gucken uns Weinbaubetriebe an, forstwirtschaftliche Betriebe und landwirtschaftliche Betriebe. Мы путешествуем по Германии и смотрим... Нет, по Грузии, и смотрим различные различные сельские хозяйства. Мер фермерներն էլ ներկայացրին ջավախքում այժմ օգտագործվող գյուղատնտեսական մեքենաների ու սարքավորումների մասին։ Հյուրերի հաջորդ հանդիպումները ծրագրված էր անցկացնել նաև գյուղերում։